Доброго ранку, Україно. Українські автомобілісти ось уже місяць радіють через спрощення техогляду. А ось справжнім гонщикам новація ні до чого. Перед тим, як стартувати на заїзді, професійні ралісти прискіпливо перевіряють і автомобіль, і себе. Ще пак, щоб проїхати за день майже тисячу кілометрів, так званий ралірейт, треба бути на висоті. Чим відрізняється ралірейт від інших видів автоспорту та як стати гонщиком, говоримо з керівником позашляхового комітету автомобіль. Федерації України Сергієм Осадчим. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Сергію, ви брали участь в організації майже от за останні п'ять років найбільшого такого заїзду, Баха Тисяча, і е, його справді називають уже міжнародним. Е, важко було, от. Розкажіть. Ми, в принципі, в цьому нічого нету, це для нас. скорее всего, обыденная работа, уже труд, хобби, которое стало, вернее, работой. Решили чуть-чуть стряхнуть спортивную общественность Украины, провести в Украине, попробовать свои силы организаторские в большом соревновании, очень протяженном, сложном для спортсменов. Пригласили сюда спортсменов с других государств, для того, чтобы они оценили как бы, уровень подготовки нашего соревнования, спортивный процесс. И как вы оценили? А, все Да, все понравилось. У нас впервые в Украине э, участвовали в экипаже из Франции. Э, очень было приятно. Победитель шелкового пути в, в классе продакшн э, Шевини приезжал к нам. Ну, а земля взагалі... достаточно радушно украинского приняла, хотя он да. и перевернулся на гонке, все-таки стал на колеса, ему помогли украинские спортсмены. Он боролся до конца, доехал до финиша. А когда ралли-рейды такие появились впервые в Украине? Ну, ралли-рейды, наверное, появились в мире. В мире. Это с началом автомобилестроения, то есть это 1897 год. Это... Были первые соревнования пробные. Именно ралли-рейды такие масштабные, длинные марафонские гонки. Это был Париж-Шанхай в 1907 году, в котором участвовало 4 автомобиля, которые не все, доехали до финиша. Вот с того момента человечество пытается соревноваться на автомобилях. Тогда, естественно, не было дорог, тогда было действительно настоящие рейды Сейчас нам приходится наоборот искать маршруты, где бы посоревноваться, где бы съехать с асфальта. Ралірейт это дисциплина, которая люди на пересеченной местности, грунтових дорогах, и также пересекают дороги общего пользования, но ну, в основному спецучастки по бездорожью. Ну у нас є відео з зі змагання баха тисяча. Чому називають саме цей вид виспорту ралірейти як найскладніший вид спорту? Но, Почему э, такая эта думка? Ну потому что, скажем, из аналогии того, что там ралли, да, параллельная ралли, дисциплина это все-таки спорт молодых, быстрых, очень таких амбициозных спортсменов. А ралли-рейд рейд это уже дисциплина мудрых спортсменов. Uh -huh. То есть молодежь не совсем понимает философию езды. Здесь нужна необходимая выдержка, умение, практика и именно мудрость, оценивать ситуацию, принимать правильные решения, потому что если в ралли человек по проверенной трассе заранее проехал, ознакомившись с ней, то в ралли-рейдах спортсмены едут в основном по грунтовым дорогам, не зная ее. То есть только надеясь на свое умение узнавать дорогу, читать легенду. И здесь работают два человека пилот и штурман. То выходит молодым, работать тут нечего, да, пока вырастет. Нет, молодым здесь есть. Есть такая тенденция, что многие гонщики, уже опытные спортсмены, приводят в недорожные дисциплины и своих детей. Их тоже это интересует. Очень. Ну, здесь надо иметь очень большую выносливость. И даже вот, проведя такую большую гонку, мы поняли, что. В принципе, очень трудно, но это реально. И спортсмены очень многие вначале не, помогали, не, не понимали сложность раз не понимали, как можно преодолеть тысячу километров нон-стоп. Мы чуть-чуть ее разделили на два дня. Первый день было 600, второй день было 400. Но в следующем году мы все-таки проведем этап нон-стоп тысячу километров и. Люди даже те, кто не доехали до финиша, поняли, что это можно было сделать, просто нужна была определенная философия и mm -hmm. подготовка. А какие правила основные? Адже все одно там есть какие-то особенности. До речи, чем можно дивиться трассу? До речи. Нет. Что... Трассу ехать нельзя, она прописывается организатором Выдается дорожная книга, в которой указывается каждое препятствие, ямка, поворот, есть ориентиры для квадроциклистов, мотоциклистов. Выдается GPS-трек, в котором прописана дорожка куда ехать, и на зрительный контакт человек едет по трассе. ведь не знаю, где там ямы, а что требует технику, машину какую-то, такую качественную, где э... такие выпускают, где специальные можно купить? Да, есть специально подготовленные автомобили, есть тюнинговые компании, спортивные команды, которые строят такого рода автомобили. Они не совсем похоже, может внешне где-то как-то на гражданский автомобиль. там есть несколько категорий автомобилей. также что радует в нашей дисциплине есть такая зачетная группа как рейд, это класс любителей, где люди на стандартных внедорожниках соревнуются, иногда показывают мастерство управления и по времени я как профессионал как профессионал я да? кстати да. гонщиком как себе подготовить? Как машину подготовить? Ну, стать гонщиком, тут э, самое главное всегда в гонках. Это у нас менталитет сложился, что нужно купить для того, чтобы выиграть. Ну, прежде всего, нужно желание для того, чтобы поехать. Если есть желание поехать, это все достаточно просто заявиться на соревнования, пройти школу гонщиков, обратиться в Автомобильную федерацию Украины, э, ознакомиться с правилами соревнований. И, пожалуйста, на любом гражданском автомобиле, на любом квадроцикле, мотоцикле вы можете приезжать, брать участие, зная правила. Абсолютно может любой гражданин Украины принять и попробовать себя, если это ему подойдет в этой дисциплине. Как долго может этот процесс обучения затягнуться? Рик, может, полгода, месяц? Ну, как правило, Профессионал не становится все только время, в спорте в любом профессионалист приходит за годами. То есть это накат, чем больше человек ездит по бездорожью, тем лучше у него это получается, тем больше он набирается опыта. Также существуют у нас опытные спортсмены, которые могут всегда поделиться, есть люди, которые... Достаточно давно ездят в Украине. Там, а вот я... вы, особо, когда начали впервые ездить? Э, в 2004 году. Кто вас э, долучил до этого? Сами захотели? Э, ну, я захотел просто поехать попробовать. У меня тогда был стандартный внедорожник. Я поехал, первый в гонск, у меня была, это Днепропетровский Немеров Трофи. Я первый раз там участвовал. И с того момента я больше уже не смог остановиться. Я сначала ездил тоже в любительском классе, на гражданском автомобиле. Сейчас я езжу на спортивных автомобилях. Но это так увлекло, что начал организовывать соревнования, проводить этапы, Кубка Украины. Но, как Вы считаете, какие у нас взагалі, тенденции в Украине, что до ралли-рейсов? Э, тенденции у нас ну, на данном этапе было, как и здесь, в стране, чуть-чуть такое маленькое затишье. То есть вот почему именно Вы начали уже этим заниматься, упорно развивать, Есть группа соратников, есть комитет внедорожных соревнований, которые мы хотим развивать эту дисциплину, показывать людям, как можно себя испытывать в гражданской жизни, воспитывать сильных духом, мужественных людей. У нас ездят как мужчины, так и женщины в раллирейдах. Представители, слава Богу, тоже у нас там Ирина Калининская, руководитель комитета по раллирейдам. Она ездит с 2001 года. Раллирейды в Украине существуют с 1999 -го года. Перспективы у нас большие. Мы хотим привлечь сюда иностранных участников. У нас еще очень много территорий, у нас обширная территория Украины, красивейшие места, можно складывать сложнейшие трассы. Что приятно, в этом году нам уделяют внимание и власти нашего государства, оказывают определенную помощь, они не противятся, не стоят там какие-то Барьеры, они только помогают, uh -huh. обеспечивают нам и безопасность, помогают там, обеспечить самое главное на гонке, самое большое, это создать перекрытие, обеспечить безопасность, чтобы и, ну, так, и, уже небеспечный... и гражданские жители uh -huh. были все целые, здоровые, там, и, и, и детки, чтобы посмотрели, и спортсмены остались целы, что, не дай бог на трассу выскочит несанкционированная какая-то автомобиль, там гражданские где-то в лесу люди за грибами поедут. Ну, uh -huh. может случиться несчастье. Поэтому сейчас власти нам всячески помогают. Спасибо им огромное за это. Я думаю, что последуя примеру, мы там, смотрим в России, там уже под патронатом президента проходит вторая в мире гонка по значимости, это «Шелковый путь». Владимир Владимирович Путин там контролирует эту ситуацию, способствует и популяризирует свою страну. Ну, я, думаю, Если... нас я думаю, что у нас то же самое будет, такая же помощь будет и от нашей, нашего руководства, в нашей страны, и к нам смогут приезжать спортсмены, мы хотим... Ну, а мы до них. Моя задача, хочется привлечь сюда людей, простых обывателей, простых спортсменов, для того, чтобы они посмотрели, они там, Евро-2012 есть, это хорошо, у нас есть Кличко, это хорошо, у нас есть Сергей Назарович Бубка, это хорошо, Здесь есть символы Украины, есть Шевченко, мы хотим, чтобы у нас в Украине были побольше таких спортсменов, как Я там, думаю, Вадим что... Старчук, Богдан будет. Новицкий, и чтобы к нам ездили люди, показывали Украину, мы больше будем дружить, и у нас будет больше Положительних пісвітліні у Європі, дякую вам, що завітали до нас. Доброго вам ранку і більше перемог. Спасибо. до сідання нагадаю, ми спілкувалися з Сергієм Осачем. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Будьте обізнаними і не перемикайте.